Какой у тебя Что хочешь проработать? Какие симптомы? Это такая короткая мини-терапия? Ну, против... Сам страх работать либо работать на публику, либо работать на камеру. Сам момент что я так? не воспринимаю себя. Ну, угу. Грубо говоря, это идет э, отторжение собственного изображения. Угу. Потому Ко... что даже в зеркале Кого не всегда... Кого ты там в себе бачишь? Когда ну, на камеру? То, что меня сильно раздражает, старшая сестра. Угу. То, есть ты бачишь. Да, и очень собі. часто, даже все в зеркале, ага. даже в отражении, ну, на протяжении ага. периода, когда мы с ней не общаемся, я вижу отображение ее в себе ага. в зеркале. И меня это триггерит очень сильно. Ага. Сколько они прорабатывали, не прощались, не принимались, пускай оно легче стало, но все равно же я не... в зеркало смотрела. Когда ты приняла даже. решение врятовать свою сестру? Ну, мы уже разбирались домой. Да, ну и... Ну, да, если реально видишь, брать да? физически, uh -huh. я ее спасла, когда ребенку младшему было ну, чуть меньше, чуть, чуть больше полугода, uh -huh. я ее вытащила с того света. А если брать по, по жизни, то я ее начала спасать наверное, с лет пяти. А с каких было уроки у тебя? Ей? Да. Ну, она восемь лет старше. Ну лет а, тринадцать. пятнадцать а чему ты ее начала рятовать? Ну что там такое было, что тебе Я потребно не было? Я помню конкретно, что было а, в возрасте пяти лет. Угу. А, нет, вспомнила. Зачем ее нужно было спасать? Угу. Ну, в моем понимании ее, с ее слов ее обижали родители, хотя родители со стороны смотрите, никто никого не обижал. Угу. Это ее было мировосприятие и уводя из каких-то ситуаций, которые ну, я как маленький ребенок вот да. да, ты да, да там. молодец. Ты зарастал. <кх> да, да. Я этот коврик до сих пор помню. Да. И вот там рятувати не можно. Ты там. Ну, туда это... я умираю. Да, умирай. Поморай. Помирай. Помирай. Да. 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 Да, молодец. Да, еще в теле. Угу. Еще зараз в теле. Ну, в теле расслабление. Всі тобі був період, ти хотіла сплакати, зараз уже є такий. Да, так, ти да. шовчелчок, ти да. пішов, да. Тепер вдих-видих роби. І ти зараз знову там. І там сестра твоя. Дивишся детально. Ну, я Тут... мёртво лежить. Да. А тепер зараз все, ти вже не мертва. Не може. Ти вже прожила це. Ну, в тебе вже був щелчок, да. <кху> зараз ми просто перевіряємо, наскільки ми пропрацювали чи ні. Ти зараз там? Да, там зараз сестра перед тобою. еще в теле, она перед тобой, там рятувати хочется ей, или нет? пофигизм. Молодец. Ага. Умничка. Теперь я, твоя сестра, я перед тобой. Все, может ненависть возникает? Когда смотришь на глаза, возникает ненависть? Да. Пробачишь ей, душа повернется твоя. Я ее пробачила. Я пробачила. вижу отражение. в собі її в дзеркалі. Мене це злить. Да. Не вона злиться. Да. Якщо ти пробачиш її, вона не буде тебе злити. Я їй благодарна то, що вона зробила. Угу. Мені дала більшого урок. Не до кінця. Не до кінця. Угу. Так. Тобі. да, душа повернеться. Ти повертаєшся, я не вижу. Її. ее не вижу. Да. Но сейчас я ее не вижу. Я в твоих глазах вижу тоже Женя. Да. Сейчас я сама собой. Сама собой. Да. моих очах. Что ты бачишь моих очах? Ненависть к себе. Угу. Это не моя ненависть. А чья? Может быть, я и транслирую, но она транслирует мне ненависть. Я, в, я вижу в отображении глаз ненависть. Не к себе, к зеркалу сейчас спокойно. Для чего вот ты? Тоби ненавидит себя? Себе? Да. Ну, потому что я не такая. Я всегдо стала в этому мире. А яка ти? Не така Неудобная. яка. Неудобна. Неудобна. Да. Дозволь собі бути неудобною. Скажи, я дозволяю собі бути незручна. Я Дозволяю собі бути неудобною. Да, дозволь. Да, молодец. Так. Да. Хто тобі повинен сказати, що з тобою все в порядку? Давай так. Один день ти в жива у в мами. Да. І там з'являюсь я. Ти в жива у в мами. Да, да. Ти Да, ти да, молодец. Так. І там з'являюся я і кажу, з тобою все в порядку. Ти можеш бути зручною, незручною. Ти можеш бути будь-якою. З тобою все гаразд. З тобою все в порядку. Да, з тобою все в порядку. Що в тілі? Ну, спочатку жаття, сапітулення. А щас? зараз? Щось? Ну, хочеться плакати. Плач. Ну, плач не, тот... не то плач, да. Угу, угу, угу. Угу. Да. Отут у мене ненависть. До себе. Я тобі і зараз даю, що в тілі. Да. Ну, є напряження? Напряження. Да. На що схоже, це напряження. Як життя внутрі, угу. комок Так, да. Для чого воно тобі потрібне? Щоб що. Що ти не вирішуєш завдяки цьому напруженню? Свої питанням. Да. Так. Виріш прямо зараз. Да, дозволь, можна. Дозволь. Да. Дозволяй, дозволяй до кінця. Так, навіть це. Що в тілі? Ну, тепло пішло. Побудеш це? Mm а -hmm. тут в мене ненависть до себе. А, в очах моїх. Ну, в очах Ко? немає вже. Будемо. Побудься.